Здесь как раз таки вот ты был прав, что там просто пленку натянуть и все. Молдинги вокруг окон, да, они в пленке. И если приглядываться, вот, допустим, почему я против пленок черных, потому что, видишь, какой красивый эффект? Вот крашеная деталь. А вот пленка, она такая какая-то мрачная. Покраска рейлингов, как это все происходит, тоже, наверное, расскажу. В основной массе это съем потолка. Очень тяжелый, дорогой процесс. Что еще из крашеных элементов? Молдинги на самих дверях, они пластиковые, они тоже красятся.